шуга пошла, река встанет, и можно будет на ту сторону реки переходить, охотиться. Метров 300 прошел от дома, кабаны прошли. Ноябрь-декабрь, сезон охоты на копытных. По моим следам кабан прошел. След кабана. Порой кабанов. Лёжка кабана. Вот в этом месте варнак его нашел. Любят они устраивать лёжки под густыми елями. Лёжки кабанов снегом присыпанные. Долго в этом месте держались. Тропы кабанов, порои, лёжки. Кабаны кормились. Лось прошел. Не два, как снег был. Так что след довольно свежий. Глухарь подошел к стволу поваленной сосны, взлетел, покормился хвоей и по стволу прошелся. Тихо сегодня, лай далеко слышно. Снова белка. На безрыбье и рак рыба.
листы на елке, шишки шелушат. Пусто, ничего нет. Сейчас приманку подновлю и дальше. Здесь тоже пусто. Сейчас приманку подновим и дальше пойдем. Опять след рыси. Ходит коз. Ловит. Здоровый кот. Видел я недавно кости от косули. Остатки, что не съел, лисы растащили. Коза прошла и помет ее орешки. Следы коз, глухарей, рысь, лоси. А след куницы не можем встретить. Рябчик следы оставил. А вот и след куни встретили. Правда, снежком уже заметенный. Дня 4 прошла здесь. Снег был 2 дня назад. Ну что, Варнак, молодец ты. Варнак, все. Фу! Варнак! Хуй, все! И кому же нельзя? Все! Ишь! Варнак нашел куницу вот в этом беличьем гоне. Лаял. Куница не выдержала и выскочила. На соседней сосне и была отстрелена. Под елкой помет куницы. Снега в этом году мало, мышей много. Это кормилось мышами.
добыт кот, лесная куница. Пока я следы разглядывал, старые, свежие, варнак быстро ее нашел. Недалеко стояло 5 капканов. Мышей много, и она к ним не подходила. Варнак отдыхает с чувством выполненного долга. Куницу нашел, отстреляли. Охота удалась сегодня. Ну что, варнак, пошли домой? Вот еще один день заканчивается охоты на куницу.